Сегодня будем читать Джулию Дональдсон «Улитка и кит». Начинаем рассказ, занимайте места, про малютку улитку и великана кита. Вот скала, где над морем улитка жила, и вздыхала она то и дело. Как мне все надоело, мир огромен, а я тут сижу на скале, а могла бы уплыть на большом корабле. Корабли отдыхали в порту, а потом отплывали ту-ту. Ей твердили улитки-соседки, сплошь тихони и домоседки, что ты вечно елозишь, сиди и молчи. Но малютка-улитка вздыхала в ночи, если б только держаться могла на воде я. Впрочем, кажется, есть идея. Вот улиткин след, у него серебристый цвет. Так, петля за петлей, получилась надпись. Вот это. А вот и кит-великан, он прибыл из дальних стран и песню запел о сверкающих льдинах, об умных дельфинах и стойких пингвинах, об алых кораллах и желтых песках. Допел, и улитка воскликнула: «Ах!» А это китовый хвост, блестящий при свете звезд. Скалы кит коснулся хвостом, садись, и поплыли вдвоем. А это синее море баюкает на просторе улитку, плывущую на ките, на крепком его хвосте, к далеким неведомым странам, к айсбергам и вулканам. А вот высоченные волны пляшут, и плещут, и пенными шапками машут счастливой улитки на быстром ките, на мокром его хвосте. А это царство подводное, где спят морские животные, где яркие рыбки порхают, как птички, и смотрят акулы голодные, как храбро улитка плывет на ките, на гладком его хвосте. А это небо все время разное, то облачное, то ясное, а то бывает еще грохочущее, сверкающее. Попробуй-ка тут удержись на ките, на скользком его хвосте. Дивилась улитка на небо, на горы, на птиц и зверей, на морские просторы. И вздоха однажды сдержать не смогла. Мир так велик, а я так мала. Но вдруг случилась беда, вдруг забурлила вода. Налетели моторные лодки, тарахтели они, как трещотки, и рванулся кит, и метнулся кит, слишком близко к пляжу подплыв. И тут начался отлив. И вот лежит он на берегу. Скорее в воду, я не могу, я слишком большой, чтоб ползать по суше, а голос китовый все глуше. О, как мне сдвинуть такую гору! А впрочем, знаю, держись, я скоро! И в путь малютка-улитка пустилась довольно прытко. В соседней школе звенит звонок, сейчас начнется второй урок. А вот и учитель, строгая дама, откройте книжки, сидите прямо. А это доска квадратная черная, а это вот наша улитка проворная. Улитка в классе, нарушены правила, ой! Она след оставила, да это же буквы, и надпись проста, всего два слова: спасите кита. А вот все бегут, пожарных зовут, киту на пляже копают пруд, и на спину воду прохладную льют. А вот и прилив, расставаться пора, весь городок им кричал «Ура!» и махала вслед детвора. И поплыли они к той далекой земле, где тихони улитки сидят на скале и кричат, подружку встречая: «Ты стала совсем большая!» И пошли тут рассказы о дальних морях, о кораллах, о звездах, о птицах, зверях.
и о том, как улитка, хотя и мала, кита великана спасла. И сказал им кит: «Занимайте места!» И расселись они на хвосте у кита, и песню запели, и скрылись вдали, и долго гудели им вслед корабли.